Всем привет, канал Селпончик. Меня зовут Матвей. Подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки. Поехали! И сегодня у нас будет видео про природу, и мы вам расскажем, какие у нас расцвели цветы красивые и какой у нас весь двор уже зеленый. И нам будут помогать Костя и Соня. Привет! Еще моя птичка. Она не настоящая. И первое, что мы вам покажем, это будут тюльпаны. Они красивые и красные. И их Да. нельзя рвать. Вдруг там может пчела. А их можно. Нет, их не надо рвать. Их можно. Вот такие у нас красивые тюльпанчики во дворе расцвели. Красненькие. Вон желтенький. А вон еще и желтенькие. Очень красиво. Красненькие, желтенькие. Правильно, пусть они лучше в клумбе растут для красоты. А еще у нас во дворе есть розовая примула и белая примула. Тоже очень красивая, и она очень рано расцвела. Еще оно долго-долго еще будет. Да, белая примула. Вот такая и вот такая. Еще у нас есть вот такие парковые тюльпаны. Они цветут только Они особо. очень рано расцвели. И еще А еще- долго Такие, да. А еще эти тюльпаны, на ночь закрываются в коробочке, очень красиво получается. Вот у нас еще есть такие же, только фиолетовые. Да. И они еще маленькие, только два. А вот береза. Она у нас в форме шара, на ножке. Мама ее подстригает, она вот такая у нас окультуренная. Да, на ней часто муравьи лазят. Уже это обирает? Очень красивая. Еще у нас есть вот такие кустарники. Его зовут как? Типа калинку или малинку? Нет, вот калина. Еще у нас есть такой кустарник калина. Еще у нас во дворе есть клен. Он красивый. А еще у нас есть такая рябинка. А он ее ветки нельзя рвать. Да. А еще она скоро расцветет. И еще у нас вот распустилась зелененькая травка. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки. Всем пока.